было аварийное здание, без воды, без тепла, которое не отвечало никаким санитарным нормативам. А теперь у нас современное помещение, которое, во-первых, отвечает всем санитарным нормам и позволяет организовать лечебный процесс совсем по-новому. Абсолютно эффективно, безопасно и комфортно для наших пациентов. 80% или до 80% всех нужд населения в медицинской помощи мы планируем обеспечить в стенах этого учреждения, прямо возле, по месту проживания наших пациентов. Это первое. Все анализы общие, забор биохимических соскобов, широкий спектр функциональных исследований, работа дневного стационара, физиотерапевтическое лечение, массаж, небулайзерная терапия, профилактические прививки и многое-многое другое, что людям не надо ходить по очередям, выстаивать, а можно рядом с домом получить в комфортных условиях. И планируем, что все эти услуги будут абсолютно без очередей. Внедрена программа предварительной записи пациентов на прием. Каждый сможет прийти в удобное время, которые он сам согласует с нашим регистратором. Внедрен электронная запись по интернету на консультацию в областную больницу Мечника Здесь также медицинские работники произведут, и людям не надо будет в больнице Мечникова выставить много километровых очередях. Но если кому-то и придется немножко подождать, то это он абсолютно с пользой. На каждом этаже у нас есть огромные экраны, телевизоров, где будут постоянно транслироваться санитарно-просветительные программы, и люди могут узнать, что им необходимо для того, чтобы быть здоровым или укрепить свое здоровье. И за все это хочу прежде всего благодарить нашу городскую власть, которая в 2013 году поддержала наши предложения по ремонту, своевременно финансировала и помогала завершить наше строительство, наших проектантов, наших строителей, которые действительно построили такое и отремонтировали такое прекрасное здание. Поблагодарить Вадима Григорьевича, городских наших депутатов, областных депутатов за их моральную поддержку, за их поддержку во время сессии, когда необходимо было выделение финансирования на наш объект. И всех неравнодушных людей поблагодарить, которые или словом, или делом ну, помогли нас, поддержали. И все вместе мы получили такой прекрасный результат. в канун Дня медицинского работника хочу поздравить своих коллег, благодарить их за тот нелегкий самоотверженный труд, который они каждый день выполняют, за их приверженность нашей профессии, которая, к сожалению, очень недостаточно оценена государством в финансовом плане. Пожелать им крепкого здоровья, благополучия, творческих успехов. Пусть их высокопрофессиональный труд дарит надежду и здоровье нашим пациентам, а им дарит уважение и высокий авторитет. Здоровья вам, коллеги, благополучия, достатка, любви, семейного тепла, всего-всего самого хорошего. А теперь позвольте перейти к награждению лучших наших сотрудников. За високий професіоналізм, доброту, чуйність, сумлінну працю, витримку і вміння дарувати людям радість життя, відданість, найгуманніші у світі професії та з нагоди професійного дня медичного працівника нагороджується лікар загальної практики, сімейний лікар Ставецька Наталія Іванівна. Нагороджується гула Олена Іванівна, лікар загальної практики, сімейний лікар. Войтович Людмила Олександрівна, лікар загальної практики, сімейний лікар. Нагороджується.